Добрый день, уважаемые подписчики и просто люди, которые зашли на этот канал. Сегодня я с вами хотел бы обсудить такой камин, как Etna DT4S. Это серия бюджетных каминов до 20 тысяч рублей. У него имеется чугунная плита размером 41 на 34. Выход дымохода у него 115, 11,5 задний. По бокам он облицован керамической плиткой бежевого цвета. Имеется чугунная дверь. Производство Везувий, Москва. Дверь называется DT4S. 250 на 280 миллиметров, соответственно, ширина, высота. Имеется ниша для хранения дров, так скажем. Примитивный зольный ящик, который служит также подаче кислорода в данный камин. Дверца имеет базальтовый уплотнительный шнур и стекло, соответственно, тоже. Шамотный кирпич, качественный, скажем, в 1,5 ряда. Зуб-отбойник из нержавеющей стали и добротный чугунный колосник. Далее, что мы хотим сделать? Мы хотим взять его паспорт и узнать различную информацию про него. Открываем. Описание, назначение. Ничего тут в монтаже интересного. О подключении камина с теплообменником к системе отопления. Ну, молодцы, сделали один паспорт. И на этот случай, на обычный без теплообмена и с теплообменом. Установка элементов дымохода есть. Как правильно выводить трубу за конек крыши. Все расписали. Первоначальная ростовка печи камина есть. Указания по противопожарной охране, действия в случае пожара, меры безопасности, гарантийные обязательства. Приехали, держите ручку. Вот здесь вот подпись. Конец. Штамп торгующей организации и все прочее. Ни одного слова о камине. Ни диаметр дымохода не указан. Высота не указана. Ширина, глубина не указана. Сколько киловатт мощности, объем. Ничего не указано. Максимальная длина дров. Да, конечно, камин бюджетный, но как бы человеку нужно понимать. Хорошо, берем рекламу, которую поставляют с этим камином. Рекламные изделия. Etna. Линейка Etna. Открываем. Печи банные. Вот они у нас камины. Все камины нарисованы, много разных. Это самый недорогой. Etna DT4S с плитой. О, что-то написано. Изготовлены из конструкционной стали. Диаметр дымохода указан. Высота, ширина, глубина, слава богу, хоть здесь указано, хотя она должна быть в паспорте указана. В паспорте это-то хорошо, но в паспорте должно быть. Дальше что они пишут здесь? Мощность 9 киловатт, то есть все у них камины, включая эти 9 киловаттные. 150 метров кубических. Чтобы вы понимали, по нормам СНИПовским 1 киловатт это 10 квадратных метров при высоте потолков 2,5. То есть это, грубо говоря, этот камин рассчитан на 90 квадратов. Как тут написано 9 киловатт. Но если 90 мы умножим на 2,5, будет далеко не 150, а намного больше. Тогда остается что? Остается перейти на сайт и посмотреть, что же у них на официальном сайте написано. Вот мы зашли на официальный сайт Etna печь. Листаем Etna DT4. О, ширина, глубина, выход дымохода, диаметр, вес. Все пишут. Но почему-то... Так, где у нас объем указан? Для отопления жилых и подсобных помещений до 150 кубических метров. А это означает что? Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Собственно, это означает то,
что этот камин на 150 кубов отопления. Соответственно, если мы 150 кубов разделим на высоту потолков СНИПовских 2,5, это 60 квадратов, то есть это 6 киловатт. Но не 9, как пишут в каталоге, заявлено все камины. То есть решайте сами. Камин 6 киловаттный, никак не 9. Камин добротный, хороший, шамодный кирпич толстый, чугунная плита имеется, добротный чугунный колосник. Все хорошо, но мало сведений у него в паспорте. Их практически нет, их точнее совсем нету. Что же это? Совсем нет правды на земле. Поэтому для обычного пользователя, для обывателя, для того, чтобы узнать всю необходимую информацию, нужно как минимум иметь рекламный каталог с собой или зайти на сайт и там интересоваться по поводу данного камина. Всем удачи, хорошего настроения, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока. Нихуя тоже печку топит жестко. Не? По-моему, прям очень жестко печку топят. Хуй знает чем. Ракетным топливом.